Короче, я сейчас буду говорить от начала и до конца только и исключительно про ChatGPT. Мне 40 минут ехать на встречу с Виктором. Виктор — это парень, с которым мы познакомились на Перепон-хаб. И так получилось, что меня в Викторе зацепило несколько вещей. Значит, во-первых, он сказал, что он сейчас работает в компании Мета. Он инженер. И он живой. В отличие от некоторых инженеров, с кем я встречался, я чувствовал, насколько они тяжелые, уставшие, вот это вот все, чем они занимаются, какая-то скука. Интересно, этот парень, он живой. Он сказал о том, что он любит то, что он делает, что он знает, что ему нравится, а любит он креатив. Он сказал, что мое сильное качество — это креатив. Я предприниматель, помимо того, что инженер. Я участвую во всяких стартапах. Потом оказалось, и это еще одна ниточка, которая нас связала, что у этого парня есть, у него есть опыт запусков и на Etsy, и на eBay, и на Амазоне. Мы увиделись там общие друзья. Такие друзья я увидел, которые есть только у тех, кто связан с Амазоном. Есть такие люди. В общем, ты когда их видишь среди друзей, все понятно сразу же. И я говорю: вау, ты с Амазоном как-то связан? Он говорит: да, я перезапускал кучу товаров, я изобрел свои товары и запускал их. А ты как связан с Амазоном? Я говорю: о, как я связан с Амазоном. Это целая история, чувак. Тут так просто так не отделаешься. И я записывал ему 10-минутное аудио со всей историей, начиная с 2017 года, которая потом, как я увидел, не отправилась. Я записал ее повторно. Вот просто всю жизнь амазоновскую, все 7 лет я, Федя, Амазон, вот это вот все, 7 минут. И еще одна штука, которая нас, как оказалось, связывает, это мы пришли туда с Натали на встречу, и у нас был один OneWheel. Я приехал, и он такой: о, вау, OneWheel, говорит, у меня тоже такой был. Я на таком катался раньше. Говорит, но сейчас я его продал. И, в общем, и мы с Виктором общаемся, у нас такой оживленный диалог в Фейсбуке, мы там перекидываемся аудио. И я говорю: все, чувак, давай встретимся и продолжим знакомство, потому что, И я предложил ему покататься на OneWheel'ах. И вот я везу свой OneWheel и OneWheel Натали. Я попросил у нее OneWheel, и она разрешила. Спасибо ей за это. Потому что арендовать OneWheel у Виктора не получилось. Но и не нужно, потому что есть OneWheel. Вот такая примерно история. И мы едем сейчас встречаться и кататься в мое любимое место, которое называется Redmond Watershed. 4 минуты прошло. Такая преамбула. А теперь GPT. Значит, позавчера что-то я внезапно, наверное, с подачи Divinity, который мне постоянно говорит, что думай про GPT как про джина. Говорит, это вот сейчас будет. Это просто будет джин, которому ты будешь что-то говорить. Он будет все это делать. И я такой: начал что-то там клацать, играться, смотреть. Попробовал новую версию, которая вот недавно на днях вышла. 4.0, кажется, она называется, или я даже не знаю как. А в ней, с ней можно разговаривать. То есть она распознает голос, и она отвечает в ответ. И я попробовал с ней побеседовать на всякие разные темы.
И я увидел, что это, конечно, ребята, кто не в теме, кто не видел, это просто отвал башки. Это, конечно, это впечатляет, как технология. Но это очень впечатляет. И мне вспомнились во времена моей юности, такой ранней, были типа такие... Было, во-первых, время чатов. И вот там можно было с этими чатами, в них были типа как искусственные интеллекты. И, конечно, это были не искусственные интеллекты, они типа обучались на наборах данных, и было понятно, что ты общаешься с машиной, но даже то увлекало. Хотелось пообщаться, как бы поговорить, вот, хотелось общения живого. Здесь ощущение, конечно, что ты общаешься с машиной, оно, ну, присутствует, но есть четкое понимание. Это, ну, мы проживаем последние месяцы, ну, может быть, годы, может быть, я думаю, месяцы, пока это ощущение все еще есть. То есть ты смотришь, может быть, годы, окей, для того, чтобы эта технология допилилась полностью. Это, конечно же, действительно, ну, виртуальный ассистент невероятно высокого уровня. И первое, о чем я хочу сказать, у меня сейчас есть один клиент, у меня, Натали и у Димы, один клиент по Амазону. И для него, прежде чем мы с ним начали взаимодействовать, я делал для него консультацию, которая очень недорого для него стоила. Но это была консультация моя экспертная, как креативного профессионала в области Амазона. Что я там делал? Вот есть мой опыт, вся моя насмотренность за эти годы, когда я занимался нон-стопом только и исключительно Амазоном. С 2017 года прошло практически 7 лет. И вот он говорит, у меня есть товар, он там кое-как продается, что-то там есть какая-то прибыль, но нету движухи, нету объема, и вообще рейтинг падает, и все это как-то скатывается в какую-то задницу. И я пришел к нему и говорю, что типа, чувак, давай я проведу тебе консультацию и посмотрю, что сделать, потому что я о том, чтобы сделать, ну, типа, что крутой продукт продает в долгосрок. Крутой продукт — это то, что решает на Амазоне. Потому что все эти там, тут реклама, позиция, это все тактика. Здесь и сейчас можно оторвать себе что-то, но на дистанции тебя обойдут. Если ты о бизнесе, а не о продукте, в самую первую очередь. Бизнес — это, конечно же, бизнес, ты там бизнесом занимаешься. Но он должен как бы идти прицепом за крутым продуктом, который получает покупатель. И вот я открываю его листинги с его товаром, я открываю, смотрю их, потом открываю отзывы, читаю все отзывы, потом открываю конкурентов, всех, кто тоже продает его товар, смотрю все их товары, я там, я готовлюсь к консультации, и, часа 3 суммарно я потратил на то, может быть 2, может, наверное, не 3, часа 2 я потратил на то, чтобы изучить ситуацию, чтобы погрузиться в нее и чтобы нагенерировать варианты развития событий. И я провел для него эту консультацию, и он сказал: класс, мне все нравится, очень круто, давай работать. Я хочу все это делать, мне заходит. При этом, как бы изначально я проводил интервьюирование. То есть я у него спрашивал там всякие разные вопросы. Типа, а что ты хочешь? Ну, такой бизнес-коучинг. Это, собственно говоря, 51% дела. Все остальное — это технические детали. То есть, которые там человек может и сам сделать без меня. Мы пошли дальше вместе. Он мог и сам все это сделать. Но я не об этом. Я о том,
что вот там прошло некоторое время после того, как он принял решение о том, что мы будем работать, и когда мы фактически начали, когда мы получили деньги, провели все подготовительные работы, и вот мы начали. Я к этому времени уже там подзабыл все, то есть я все жил своей жизнью, я не знал, будем мы работать, не будем, и позавчера я увлекся, купил себе чат GPT Plus. А это такая штука, которая позволяет пользоваться пользовательскими GPT, то есть искусственными интеллектом, нейросетями, обученными пользователями. Это как App Store или Play Market с приложениями для вашего телефона, но эти приложения вы можете написать для себя сами. Вы можете сами обучить вот весь этот GPT, но как бы его настроить, подтюнить под себя, дать ему какую-то информацию. И первое, что я сделал, когда сел, ну ладно, может не первое, я игрался просто этим как игрушкой. Я смотрел так, думаю, блин, какая прикольная штука. И тут я подумал, а что если я написал кучу всяких постов и текстов за все эти годы, я графоман. Ну как, я такой, как сказать, импульсивный графоман. У меня то густо, то пусто. Но иногда я писал много каких-то текстов, саморефлексирующих о себе. У меня там полные заметки каких-то осознаний, какие у меня ценности, что я хочу от жизни, что для меня важно, что для меня не важно, Плюс я написал повесть, в которой описал, причем потоково описал. Мне потом было очень тяжело на это все смотреть, я даже не хотел это читать все. Где потоково описал историю своей жизни. Тут я подумал, а что если я всю эту штуку скормлю чат GPT? Здесь есть особенно забавный такой нюансик, который недавно снова всплыл. Я всю жизнь страдал, что вот я отучился на инженера, у меня аж целый мастерс-дегри, компьютер-сайенс, и я учился на кафедре, на секундочку, связанную с нейронными сетями и искусственным интеллектом. Но тогда я думал, что это все за херня, где это все есть. Учился я, как бы странно, преподаватели до 3-го курса, ладно, не буду в это сильно погружаться, суть в том, что некоторые предметы я учил хорошо, а некоторые я учил плохо. И вот понятно, что я с этим уже не связывался много лет, очень много лет. Но те курсы, которые были связаны с базами знаний, с экспертными системами и с анализом данных, мне были интересны. Я их даже, в принципе, помню, в общих чертах, конечно же. И вот получается, что я всю жизнь думал, что зачем мне это, почему я вообще учился в политехе, я же хотел быть психологом, я хотел быть лингвистом, я хотел там... И тут так интересно все получается, что появляется абсолютно новая отрасль. Ну, она не то чтобы абсолютно новая, но в широком смысле она, конечно же, абсолютно новая. То есть, да, есть... наверное, большое количество инженеров, которые этот искусственный интеллект создали, натренировали и т.д. То есть они есть. Но прямо сейчас создается гигантская индустрия, огромная. Боже, это можно сравнить с появлением интернета, что я хорошо помню, как появился интернет. Я такой старый или... что я еще помню мир без интернета. Я даже помню мир без мобильных телефонов. Вот это, наверное, можно сравнить с тем, вот типа насколько все поменялось, но еще в 10 или в 100 раз больше. Я сегодня не спал до 5 утра. Я до 5 утра не мог заснуть, хотя я прекрасно сплю все время. Но тут я просто не мог успокоиться. Кстати, я могу одеть наушники, и, возможно, звук лучше.
столько читал фантастической литературы, я любил эту научную фантастику. И тут у меня в голове просто начали проноситься картины. Бог ты мой, как будет выглядеть мир, когда эта технология проникнет везде, а она, конечно же, проникнет, ребята. Ну, она изменит все, абсолютно все. Потому что когда я загрузил все данные свои, причем я сделал это косо и криво, я не сделал это так, как нужно, правильно, для того, чтобы нейросеть правильно считала их. Я не сделал это правильно, я сделал это на скорую руку. Там, тяп-ляп. Я потратил на это, может быть, 20 минут. У меня была более-менее в доступе информация, потому что я ее там насобирал. За это время она у меня была. Там в заметках всякие мои, все мои тексты. И дальше я говорю, ты моя цифровая копия. Вот это вся инфа, это я. И теперь я тебе о себе начну задавать вопросы. А ты, зная все это, начни мне отвечать. То есть это что-то вроде коуча или психолога, потому что я могу задать любой сеттинг. Ребята, я могу нейросетки скормить, сказать, смотри, вот тебе книга вот такого коуча о том, как проводить коучинг. Вот тебе такая-то технология, вот тебе эта технология. И он тебе хоть текстом, хоть голосом начнет с тобой воспроизводить эту технологию, как будто бы он специалист, охерительный. Но зато там нету человека, который заинтересован в том, чтобы подсадить меня на свои услуги, который biased, то есть предвзят каким-то образом, который осуждает меня, который натягивает на меня свои ограничивающие убеждения. Это все в нейросети можно настроить, можно сделать, чтобы она была предвзятой, можно сделать, чтобы она была непредвзятой. Я, конечно же, попросил ее быть непредвзятой и говорить мне как есть. И начал задавать вопросы. Вот ты получила всю эту инфу. Что ты там видишь? Какую информацию обо мне ты там можешь, то есть как ты можешь ответить на мои вопросы, основываясь на этой информации? И, ребята, то, что я читал, я охренел просто. То есть я понимаю, что я сделал что-то на 3 с 2 минусами. Это прям, это продукт супер такой тяп-ляп. Я от него получал ту обратную связь, которую мне давали люди, которые долго меня наблюдали, которую я сам за собой, вот, например, Divinity недавно, сколько часов мы вместе проработали. И я спросил у него, что ты видишь? Что ты видишь? Поделись со мной, ты же видишь, как я действую. То есть, я не знаю сколько, десятки уже часов, десятки, наверное, сотен еще не было, но это десятки часов. Он видел, как я действую. И он дал мне обратную связь, которую мне дал чат GPT после этого. Он дал мне то, что мне говорила Натали, когда я спрашивал у нее какие-то там конкретные вопросы. Я некоторые вещи запостил, некоторые не постил. И я, конечно же, когда все это увидел, сказать, что меня расхреначило просто, а это ничего не сказать. Я смотрел и думал, о, вау, ребята. О, вау. Начиная с того, что можно создать, как я это вижу, появится некая цифровая копия. Так, 120 CS, да? Пролетел я. Рано съехал.
Так вот, то есть появляется универсальный цифровой ассистент. Фильм «Матрица» все видели? Ты просто хочешь в себя что-то загрузить? Во-первых, вначале ты можешь создать свою цифровую копию. Как я себе это представляю? Да, она будет несовершенна. Это, конечно же, не будет человек. Ребят, это не копия, не человек, однозначно. Но туда можно год за годом заложить свои установки, все, что я могу из себя достать, возможно, и скорее всего при помощи каких-то специалистов, даже, наверное, изначально не других нейросетей, хотя и к этому придет. Я буду шаг за шагом извлекать из себя самого себя. Я буду вспоминать, какие книги мне нравились, какие люди мне нравились, какие события со мной происходили. Я буду интервьюировать своих родителей, своих друзей. Я буду доставать фотографии старые. Я буду доставать свои конспекты. Я буду доставать свои школьные тетради. Я буду доставать табеля. Я буду рассматривать фотографии все в своих облаках год за годом. Я буду извлекать из себя самого себя для того, чтобы переместить это все в нейросеть. Вот есть, например, книги, которые я четко знаю, они оказали на меня сумасшедшее влияние когда-то в свое время. И, конечно же, я несу их в себе в качестве программы. Это и художественные книги тоже. Это особенно художественные книги, и фантастические книги, и все. И все это мне нужно будет вспомнить. Все это мне нужно будет осмыслить и передать нейросети. Для того, в корректном виде, чтобы она это все восприняла. Для этого мне, конечно же, понадобится какой-то специалист, который мне подскажет. Либо мне надо будет самому этому обучиться, чтобы я сумел это сделать правильным, корректным образом. И вот, в какой-то момент у меня появится цифровая копия типа меня, которой я смогу задавать вопросы. Например, какие ограничивающие убеждения у меня есть в связи... Вот у меня передо мной вот такая вот ситуация. Какие ограничивающие убеждения могут у меня быть и откуда они могут идти в связи с этой ситуацией? Вот я сейчас чувствую такие эмоции. Что может выступать триггером? Как бы я мог с этой ситуацией справиться сквозь призму вот такого инструмента или вот такого коучинга, психотерапии, интуитивного шаманизма, какое решение мог бы сделать, какие научные исследования есть, а с точки зрения нутрициологии, а с точки зрения бихевиоризма, а с точки зрения юнгианства, а вот это, а то, ну то есть буквально все. И все, что дальше мне нужно будет делать, это мне нужно будет вести дневник своих мыслей, своих инсайтов, что я, собственно говоря, уже и делаю. Просто мне надо будет вести его так, чтобы я мог его переводить на язык нейросетей. Для этого надо просто понять, какой будет инструмент, и просто держать его апдейтнутым. И прикол в том, что те дети, которые рождаются сейчас, вот сейчас, они смогут поддерживать, если они с самого начала будут, ну, не знаю, при помощи родителей или как это может происходить, они будут поддерживать вот эту цифровую версию апдейтнутой, надо было повернуто. Ладно. Этот инструмент будет иметь фантастические возможности для них. Им не нужны будут ни коучи, ни психотерапевты, ни учителя. Ребята, вы просто представляете, вот я сижу сейчас, я могу сделать уже сейчас так, допустим, у меня есть нейросеть, которая хорошо знает мои особенности. Она обучена, она знает, что я знаю, что я не знаю, какой у меня бэкграунд. Я могу пройти какие-то тесты, в конце концов, и передать их. И дальше я ей скажу: сделай под меня. Вот я сейчас хочу изучить вот эту тему. Пожалуйста, под меня сделай информацию. Так, чтобы я это понял. Я, имеющий вот этот бэкграунд. Я вспоминаю, боже, как тяжело было в школе. Вот нас сидит 40 человек.
мне на одних уроках было ни хера непонятно, потому что наш учитель физики, он ориентировался на самых умных ребят. И вот было 7 человек в классе, которые олимпиадчики, они охренительно классно знали физику. И были остальные, которые, как я, сидели, все, бля, я потерялся там где-то, я дальше уже ни хера не понимаю. Все, просто потерянное время. А были другие уроки, где учителя были очень классные. Они старались объяснить всем, вот как мой учитель математики, например. Петр Яковлевич, спасибо большое за мою алгебру, за мою геометрию. И вообще за много что. Потому что если я где-то терялся, он мне объяснял. Но когда он объяснял кому-то другому, то, что я уже понял, я сижу и думаю, ёбаный, ну почему я сижу сейчас? Вот этого всего не будет. Все обучение будет подстроено под конкретного человека, под его бэкграунд, под его особенности. Мне надо объяснять через слоников, а кому-то надо объяснять через тангенсы и косинусы, а кому-то надо объяснять еще каким-то образом. Всем нужно объяснить по-разному. И всю эту штуку можно гибко, четенько, красиво подстроить под себя. Либо самостоятельно разобравшись, как это работает, либо с помощью соответствующих специалистов, которых прямо сейчас почти нет. Их почти нет. Никто не понимает просто ни как это работает, ни как это... Потому что, по сути, это такая дисциплина, она с одной стороны на стыке инженерии. То есть там очень много программирования, баз данных, каких-то логических операций, функций, процедур, библиотек там, и всего прочего, что есть в программировании. И типа, как будто бы кажется, ну, если ты охеренный инженер, то ты сейчас классно будешь с этим работать. Ну, во-первых, возможно, да, но ты как бы другой инженер. Здесь получается, что тебе, ну, как бы нужно немножко сначала начинать. А эти ребята, вот я сейчас еду к Вите, Виктор, я не знаю, любит ли он, чтобы его называли Виктор, Витя, не знаю, спрошу у него, как к нему обращаться. Потому что в Фейсбуке он Виктор. И вот есть, конечно, ребята, они, ну, open-minded. Вот они сейчас готовы брать и все сначала вот в этой штуке, машин learning, в смысле машинное обучение, компьютерное зрение, вот это все сейчас заново надо будет изучать. Это, конечно, кто-то это сделает, но там есть вторая часть, невероятно важная. Я это помню еще с института, когда на 3-м курсе у нас была такая дисциплина, называлась «Базы знаний и экспертные системы». Я по ней писал хороший конспектчик. На 3-м курсе я начал хорошо учиться снова. Я 2-й курс провалил полностью. Это очень много базы у меня забрало. Но на 3-м курсе я учился хорошо. И вот эту штуку я в общих чертах запомнил, что я был на всех лекциях. И написал хороший конспект. Он даже, наверное, дома у меня где-то есть. У бабушки там остался. И там есть такая фишка, что как бы мы тогда нам рассказывали, вот, а как сделать так, что вот есть эксперт, но его время ограничено, и плюс он там стареет, умирает, уходит на пенсию, а есть весь его опыт эмпирический, который он наработал. И как бы этот опыт сохранить так, чтобы система могла сама принимать решения. Например, вот есть охерительный врач, как его опыт эмпирический, который вот он насмотрел, как бы его переложить внутрь нейросети, чтобы человек ушел на пенсию, или даже он не уходит на пенсию, а чтобы он мог в виде экспертной системы вместе с его базой знаний, база знаний и экспертная система, которая с этой базой знаний работает, чтобы как бы он мог, где хочешь по всему миру, кто захочет, обратился и получил у него консультацию. Ребята, представляете? Все светила мировые, кто-то консультирует в этой сфере, кто-то фитнес-эксперт, кто-то по налогам, кто-то по красоте, кто-то по чему угодно. Вот эта вся индустрия, представляете, которая работает на почасовке,
когда тебе надо приходить, работать с клиентами, а тебе уже где-то неинтересны эти задачи, для тебя это уже пройденный этап, как для специалиста. А я с этим тоже работал. Я работал с экспертами. Так интересно. То есть там, где у человека наступает усталость, где человеку хочется уходить в новизну, где у человека память работает так, что он забывает какие-то штуки. Вот эту хрень, ну это робот. Это просто робот, в которого ты сам закладываешь логику определенную. Ты сам пополняешь его информацией. Ты сам выбираешь какой. И ты потом проверяешь, как она работает. И вот эти все люди, «Приключения электроника». Кто смотрел, там Сыроежкин пел песню о том, что вкалывают роботы, а не человек. Будущее наступает прямо сейчас. И я, конечно, эту футурологию чувствую, просто невероятно. И мне абсолютно не страшно. Не знаю почему. Не страшно, потому что я вспоминаю, были эти разговоры и про мобильные телефоны, и про Wi-Fi, и про компьютеры, и про интернет, и про все вот это были разговоры, и про телевизоры, а перед этим про радио. Все, ужас, пипец, все накрылось. Нет, не накрылось, человечество адаптировалось. Если не адаптируется, значит зайдет на некий новый виток все происходящее. Но, ребят, можно, конечно, на это закрывать глаза. Я целый год закрывал на это глаза. Пользовался чатом GPT бесплатным, кстати говоря. Кто не купил? Вы, конечно, можете не покупать, попользоваться бесплатной версией, но просто ровно до того момента, чтобы понять, что, все, они сделали бесплатную новую версию, просто сильно ограничили ее возможности. Если ты не учишь, не изучаешь эту дисциплину, если ты не следишь за ней, если ты не адаптируешь ее под свою жизнь, то это примерно то же самое. Как когда-то раньше были такие прекрасные люди, они и сейчас есть, которые говорят: интернет, какой интернет, электронная почта, вот это вот все, шо, как, куда, они не разбирались, надеясь, что это все что-то там для детей, что-то новомодные вот эти вот штучки, или они там застревали на каком-то самом базовом этапе, и безнадежно устаревали. И в тот момент, когда это стало просто повсеместным, и стало понятно, что без этого просто никак нельзя, стало понятно, что они просто очень-очень далеко позади всех. И я здесь заканчиваю историю про листинг, который я недорассказал. Вы представляете, я захожу и беру всю информацию из этого листинга, которую мне надо было проанализировать. И снова же, это было сделано на 2 с плюсом. То, что я сделал, это, конечно, смешно. То есть я там посохранял несколько страниц каких-то, такое что-то. Нашел там какую-то сетку, которую кто-то создал. Я туда закинул всю эту информацию и начал задавать вопросы. Типа, а как можно... Что можно было бы сделать? То есть писать какие-то запросы. Представьте себе мой шок, когда нейросеть вот то, на что я потратил 2 часа, здесь я потратил на это 3 минуты. 3 минуты я потратил, и нейросеть выдала все, что я сообщил клиенту.
все мои идеи, которые я там ходил, такой, так, и вот это, и как-то это надо, и вот так вот, ну, короче, она выдает это все, еще чуть-чуть. И я понимаю, что я только начал. Я могу зафигачить туда больше информации, могу понять, как ее собрать. Я могу понять, какие еще можно сделать запросы. Ты-то. Я могу это достать, все, что она сделала. И начать дальше ее спрашивать. Говорить, давай, копай в середину эту. Я думаю, ну окей, ладно, это новый для меня товар. Возьму наш товар с Федей. Вот мы с Федей и с другими нашими партнерами и с сотрудниками, мы работаем над товаром, над которым мы годами работали, годами. И вот у нас был большой пласт задач, связанный с тем, что нам надо было найти, изобрести возможности для новых, для усовершенствования нашего товара. И я делаю то же самое. 3 минуты. Вообще просто, это халтура полнейшая. То есть я даже понимаю, как там когда-то, где-то я что-то, вот эти данные об этой индустрии 15-летней давности, которые у меня есть, и полное отсутствие понимания, как работают самые основные функции GPT, а там можно, то есть я знаю, что это можно, я просто не знаю, как это делать. То есть я этого пока что не умею делать, но я намерен научиться этому. И я надеюсь, что мой технический бэкграунд мне в этом поможет. Я просто закидываю наш товар и говорю, слушай, а как можно усовершенствовать этот товар? И он просто выдает мне сразу же с пролету идею, которой у нас не было. Не было вообще ни у нас, ни у ребят, которых мы привлекали к этому, ни у команды, ни у меня, ни у Феди, ни у кого. И эта идея, она охерительная. Она охерительная, эта идея. И очень простая в реализации. Вообще, мы можем, просто уже можно запускать и делать. И я такой, вау, ребята, вот это будущее наступило. А тем временем я подъезжаю, осталось у меня 3 минуты. Видимо, я 40 минут разговаривал. Я подъезжаю, чтобы с Виктором покататься на ванвилах. Это парк называется Redmond Watershed, и это мое любимое место для катания в Вашингтоне. Потому что этот парк, он настолько огромный, настолько дикий, как лес, что только в нем я могу потеряться. Я могу ехать и не понимать, где это я еду. Что это тут такое происходит? Поставил телефон на зарядку. И можно там выкатать ванвил в ноль просто. Просто нестись под музычку в наушниках на огромной скорости по оффроуд. То есть это просто тропинки через корни, То есть они прям классные, они достаточно... они не супер сложные, что ты там прям по полному бездорожью едешь. Но там есть и корни, и объезды, и тут хоп, по мостику проехал, вверх, вниз, вокруг лес. Птички поют. Такой густой лес, прям есть чувство, что ты по лесу едешь. И я в этом году там еще не катался. И вообще довольно далеко, я 40 минут ехал. Не супер далеко. Вот 40 минут надо ехать на машине. И он не подходит для новичков, поэтому мало с кем там можно покататься. И ребят, которых мы подсаживали на то, чтобы тут кататься, они как бы не совсем были готовы. То есть я когда с ними ехал, я как бы с ними был так, чтобы там все было нормально. Нельзя было прям оторваться. Вот вообще. Я в этом месте много провел классных моментов. Здесь почему-то пожарка стоит. Вот так вот. Stay tuned. Искусственный
искусственный интеллект, хэштег нейросети, хэштег искусственный интеллект, хэштег чат GPT, хэштег цифровой шаман Кай, хэштег до скорых встреч.